Так, всем привет. Вот такой вот фильтр Aquaphor. Marion, по-моему, называется он. В общем, снимаем. Проблема такая. Гул. В интернете лазил. Люди снимают видео, но проблема не решается. То есть гудит подача. Вот этот. Подача идет. Гул страшный стоит до невозможности. То есть, можно определить даже. Взять в руки и прям чувствуется вибрация. Так, что я сделал? Снимаем крышку, отворачиваем вот эти вот. Раз, два, три. Винта отворачиваем. Вот здесь вот стоит клапан. Так, сейчас попробуем показать. То есть вот здесь вот он стоит. Здесь вот раз, два винта. Выкручиваем. Дальше. Вот такой вот идет зажим. Просто сюда вот что-нибудь остро вставляете, половините его. Дальше у нас так отстегиваются вот эти вот шланги, когда будете снимать, отстегиваются вот этим. Придавливаете, в комплекте лежит. Придавливаете. Получается, вот так вот нажимаете, и шланг вылазит. Теперь я разобрал его. Так, с этой стороны. Попробую показать. Вот. Резиновая мембрана стоит. Я снимаю. Тут стоит вот такой вот клапан. И вот эту вот резиночку. Вот эту резиночку меняем. Вот. Пробуем. Собираем, и там уже гул перестает.